наешься. Ё-моё. Почем у вас там скорость? Почем? Еще не почем. Скорость мое второе имя. Ага. На этом Это залетел. Смотри, блядь, он беременный. Просто что. Ой, я тоже Меня так что-то могу. укусило. Ну, ты понятно, это Нет, понятно. что это за насекомое меня укусило? Ну, Ёб укусило твою как? мать, тебе газы. Тумо? Чё тумо? Одна мо. Тумо. Ту-ту. Сумо. Тут. Я веер возьму себе. Не хочешь метлу купить? А? Не хочешь себе метлу купить? Метлуху Маклая, может? Вон, купить? метлу. Хочешь? Мы на ней будешь летать. Может, купить себе этот треугольничек? Сколько мать-то там? Нате, сатыгу. Соточка рублей местных. Плотный. А чё вы все пьете, а я, блядь, стою? Еблан. Ты оператор. Смотри. Оператор, терпи. Как ты откроешь-то? Открой, пожалуйста. Сука, самому, блядь, приходится делать. А вот это мусор? Чего не все с рюкзаками? А ты в школу с чем ходил, блядь? Пакетом? Шо ж ты вьешься? Ёб твою мать! Чуть не убрался в наш клуб. Итак, спонсор хорошего настроения в этом путешествии – Смекта. Был вес 50 килограмм. Как ты так могла рассмотреть? 5 килограммов жира на тебя налезло. Я не думаю, что, конечно, все это будет жир. Ну давай, приступай. Короче, сегодня закатали ужин в нашу виллу. То есть Крекеры, часть птицу. вода. Маринуем, да? Мы просто курицу, да. Солить мы не будем, потому что соевый соус. Как бы. Соль содержит. Я думаю, что... Это уже это перебор. Нужно ценить малое. Простое. Вы, говорят, не привередливые. Ну как сказать? Базилик Да нет? сушеный. Катюша, пока жарится и шипит наша курица, расскажи мне, как ты формулируешь главные правила своей жизни? Первое. Короче, третий день. Нет волны. Только живем. Без вины. Может шторм. Попадем. Завтра едем кататься на поезде. Как я зачитал? Это лирика. Лирика. Ну потому что лирика, видите? Волны нет. Короче, вот такие вот билетики. А, в первом классе там какие-то конверты были. Тут, кстати, очень свежо и даже не жарко. Видимо, беседочка. Блять, дети там что-то орут. Прогуливают школу. Или это может и есть школа. Воздух просто сказка. Короче, пацаны, очень вкусные блинчики с каганатом и хани. Калорийный удар. Ну, с учетом того, что у нас больше нет хавчика. И в ближайшие 3 часа они не появятся. Может быть и больше? Это все нам. Сразу принесли тарелку блинов. Сказали, если сможете съесть, съешьте.
Один стоит полтос. Интересно, а туалет открыт или нет? Интересно? Да. Интересно? Открыть? Интересно, там бумага есть? Чего? Туалетная. Знаешь, что, скорее всего, такая... Да хуй там плавал, мне кажется, там есть. Блядь, ты прав. Тренируешься всегда везде. Как это называется движение? Это движение называется Impossible. Что, 3 часа это зеленая хуйня будет? Там березки-то есть? Сорняки это, блядь, будет 3 часа смотреть. Едем. Туки нас везет соси. У него на стекле написано его имя. Я говорю, меня Жень зовут, он говорит, соси. Я начальник, вы чё? Клубничный контент. Клубничка. Короче, делаешь кофе-палку, а зачем? Сахар? Хапнул. Охладило. Ну что, погнали дальше. Чайная фабрика пахнет как в баньке. Где-то затопили бы такой, знаете, влажно, свежую баньку. Чувствуется, венички где-то висят тут, потому что пахнет просто как в чердаке на баньке. Слезаешь чего-то, венчик березу срываешь, замачиваешь его, кипяточки, замачиваешь и пошел. Все вы знаете вкус этого чая, я уверен. Но вы никогда не были там, где вот вы сейчас, вы сейчас сидите перед экранами, да? Вот эти ты пьешь, пакетики, да? Который третий раз заваривает. Да, третий раз уже, когда уже чай тебя похож на мочу. Вот. А вот зарождалось-то все здесь. Мы как бы, понимаешь, мы трогали этот чай, который ты пьешь. Пакетик этот отсюда, да. Грязными руками, понимаешь? А ты его пьешь. Короче, до поезда 40 минут. Вроде как он говорит ехать минут 20, да? Не знаю. Короче, сюда мы ехали долго, потому что много было в горку. Но сейчас мы едем на какое-то место, откуда будет видно много водопадов, да? Там быстренько посмотрим и гоним на поезд. Нужно успевать, потому что это последний поезд, если мы не успеваем, мы остаемся ночевать. Ну, конечно, в хорошем И еще мы, скорее всего, мы должны... Да, и должны... Окей. Последний поезд 15:55. Подходит уже. Сейчас 15:51. Мы пока не особо врубаемся, где мы едем. Умудрились, блядь, попасть в пробку ебаную. Это в серпантине, блин. Валентинка. У нас осталось 2 минуты. Просто какой-то лак, я не знаю. Просто миф какой-то. Ты что, где покупать? Это так же странно, как я камеру на дне водопада. Он 15:55, да? Да. А сейчас уже, блин, сколько сейчас времени? Может, они что-то не видят. 16:15, 20 минут мы опоздаем.
Ну это, конечно, прикольно. Потому что утром он приехал вовремя. Ну да, да. Короче, когда я туда ехал, поезд был поновее немножко. Сейчас кто такой? И нету, походу, хавчика. Мы супер голодные. И нету хавчика. Ну, блин. Может, что-нибудь принесут. Посмотрим. Жрать их это очень сильно. Какой-нибудь вегетарианской фигни, походу. Мяса нет. Зато острое. Прощай, ничего не обещай и ничего не говори. Воркаут ведем. Скажи что-нибудь. Эй, Дудишвили. Стой нахуй. Как ты нахуй, блядь, украл-то? Нахуй она тебе нужна там, блядь? У тебя ни рук нет даже. Зарядки нет. У тебя рук... Где ты заряжать-то будешь, а? Кнопки-то как нажимать будет? Васька, ну. У нас, короче, музыку на улице врубили. До этого трек так себе был. А сейчас заебись, слушайте. Спокойно. Мама, я хочу спать. Хорошо, дочка, идем спать. Мама, дай пиво. Хорошо, дочка. Попроси пиво для мамы. Попроси пиво для мамы, дочка. Хорошо, не надо. Я сама все сделаю. Я большая девочка. Не добавить, не убавить. Как говорится, видите, надо выйти. Остановить. Остановить. Вот история. Давай запишем эту песню, мотиву, чтоб никогда не поставили на радио. Остановите, остановите, Витя, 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 надо выйти. Остановите, Витя, надо выйти. Это неправда. Быть такого не может. Снится.